Здравствуйте, меня зовут Игорь Петрушихин. И сегодня я вам хочу рассказать об отопительном камине, который сделала наша компания. Вот, собственно говоря, что у нас получилось. Закончили мы этот камин осенью этого года. И ранее мы делали видео о том, как проектировали этот камин. Поэтому я не буду останавливаться отдельно на проекте. Расскажу о том, что у нас получилось. Но в любом случае начали мы, разумеется, с подготовки рабочих чертежей, сделали дизайн-проект, и уже на основании этого наша монтажная бригада выполнила этот камин на объекте. Чем этот камин для нас интересен? Интересен он тем, что это реально отопительный камин. То есть заказчик поставил его в загородном деревянном доме для того, чтобы обогреваться при помощи этого камина. И этот камин будет служить основным источником тепла в доме заказчика. На что хотелось бы обратить внимание с точки зрения отопительных функций этой системы. Первое, то что камин находится между двумя помещениями. То есть он располагается в центре дома, а не со стороны наружной стены, как это часто делают в современных домах. Когда камин находится в центре конструкции дома, у него больше поверхностей, с которых можно снимать тепло. И, соответственно, то тепло, которое выделяет камин, можно распределять в разные помещения, условно говоря, вокруг этого камина, что значительно увеличивает его эффективность. Во-вторых, конструкция этого камина на первом этаже предполагает теплоаккумулирующие материалы, то есть корпус камина будет накапливаться от тепла, выделяемой каминной топкой, и конвекционные решетки, через которые в помещение начнет поступать горячий воздух сразу же после того, как мы затопим наш камин. А помимо этого предусмотрен вывод горячего воздуха на второй этаж, в два помещения. То есть таким образом при помощи вот этого, с одной стороны, небольшого камина можно обогреть с другой стороны несколько помещений в двухэтажном доме. Это вот как раз является классический результат нашей работы, которая нацелена именно на обогрев помещения. Итак, что мы использовали для этого камина? Дымоход мы поставили АВТ, потому что это, в принципе, очень неплохие дымоходы, на наш взгляд, по качеству не отличаются от шивеля, который мы тоже часто используем в наших проектах, но он значительно дешевле, нежели шивель. Сразу хочу обратить ваше внимание на то, что вот цены, которые указаны в этом видео, актуальны на сегодняшний день, да, на момент публикации ролика. И они могут отличаться от цен, которые будут на момент просмотра этого видео вами. Значит, дымоход мы использовали 200 мм в диаметре, его высота порядка 8 метров, и вес получился около 850 кг, если не ошибаюсь. Но у заказчика было подготовлено основание под камин, поэтому никаких сложностей с этим не возникло. Второй момент — это каминная топка. Для очага камина мы взяли каминную топку Schmidt Lina 6757 с открытием в сторону дверцы, что позволило увеличить эффективность камина, так как открытие дверцы в сторону, вот как у этой топки, позволяет сделать конструкцию без кожуха верхнего, и, соответственно, вот тепло, которое у нас выделяется вот этой самой горячей части так называемого дымосборника, мы можем получать, накапливать теплоаккумулирующей массой печного шамота и так далее. Вся изоляция камина выполнена из силиката кальция. Это специальная твердая изоляция для конструкции каминов и печей. Ну а корпус изготовлен из теплоаккумулирующего материала. Это керамические плиты от компании Wolfshoer Tannwerke, специальный печной шамот, из которого мы делаем корпус для большинства наших каминов, и который способен накапливать тепло, нагреваться, да, и тем самым передавать тепло через свои стены в помещение, а также сохранять это тепло уже после того, как каминная топка перестанет работать, тем самым увеличив время отдачи этого тепла в помещение. Облицовка камина – это мрамор для элементов вокруг каминной топки и для защиты пола от искр.
Вертикальные поверхности у нас оштукатурены, соответственно, задняя поверхность выполнена из натурального камня. Вот хочется обратить ваше внимание отдельно на этот натуральный камень. Для нас это всегда очень трудоемкая работа. Связано с тем, что мастер, работающий на объекте, подбирает каждый камешек по цвету, по форме, обкалывает их дополнительно, подбирает таким образом, чтобы швы между камнями были одинаковыми. И это очень важно для камина, так как камин является частью интерьера, да, и он находится внутри вашего помещения, внутри вашего дома, по сути. Выполнить эти работы таким же образом, как выполняются наружные работы, просто невозможно. Потому что, если вы обратите внимание, заборы, фундаменты, там, фасады, которые облицованы натуральным камнем, имеют очень большой шов, очень большой неровный шов, что вполне допустимо для наружных работ и совершенно невозможно для внутренней облицовки дома. Соответственно, когда у нас возникает вопрос по стоимости этой облицовки, у заказчика всегда расширяются глаза, поскольку цена абсолютно неадекватна, если сравнивать ее с ценой, например, облицовки квадратного метра фасада здания. Так вот, я могу сказать, что вы понимали примерную трудоемкость и, соответственно, стоимость этих работ. Вот на облицовку натуральным камнем этого камина у нас ушло, если я не ошибаюсь, около 1,5 месяца. Один мастер сидел, подбирал камни на объекте, колол их, подпиливал и вот облицовывал эту стенку. Казалось бы, такой небольшой объем и 1,5 месяца работы. Из-за длительных работ по облицовке камина, точнее стены натуральным камнем, мы довольно-таки серьезно задержали этот объект. Поэтому в этом году, к сожалению, не успели его нормально растопить и снять все показатели. Заказчик законсервировал объект на зиму. Но надеемся, что весной мы встретимся с заказчиком непосредственно на месте, растопим этот камин и, соответственно, сможем вам рассказать о тех характеристиках температурных, которые данный камин выделяет. Хотелось бы поблагодарить нашего заказчика за то, что обратился в нашу компанию, за то, что доверился нам и в результате позволил нам сделать такой прекрасный камин. Уверен, что он будет служить долго, на 100% выполнять свои функции и надеюсь, что будет приносить радость нашему заказчику. Завершающим элементом дизайна является деревянная балка, которая выполнена из цельного дуба. Точнее, это не совсем цельный дуб, да, это идут дубовые доски, которые склеены, переклеены между собой, но внутри она полностью заполнена деревом, да, то есть это такая честная, тяжелая дубовая балка. Вот по поводу этой балки хочется отдельно сказать, что, конечно, замучились мы с ней в этом проекте. Нас очень подвели поставщики, с которыми мы работали по изготовлению дерева. Эту балку приходилось 3 раза, если не ошибаюсь, переделывать. На ней сначала она была неправильно выполнена, затем были дефекты, затем эти дефекты исправлены, появились новые дефекты. Короче, переделывали мы ее 3 раза, это тоже все, конечно, затянулось по срокам, но, к счастью, в конечном итоге заказчик остался доволен, мы остались довольны. Единственное, что нам пришлось сменить подрядчика по дереву. Ну что ж, наверное, не буду больше тратить ваше время, про этот камин все. Хочу обратить ваше внимание на то, что мы делали отдельное видео, посвященное проектированию этого камина. Если интересно, можете посмотреть. А также рекомендую посмотреть видео из цикла конструкций современных отопительных каминов и печей, в которых мы рассказываем о том, как вообще устроена современная печь. Если вы интересуетесь этой темой, думаю, что эти видео ответят на многие ваши вопросы, ну и в том числе на вопросы о том, как же вот этот камин, который мы сегодня с вами рассмотрели, обогревает целый двухэтажный дом. Надеюсь, что вам понравилась наша работа. Если это так, ставьте лайки. Если вы хотите приобрести наши услуги, а точнее сделать себе качественный отопительный камин, звоните нам. Наши контакты вы можете найти на сайте almat.ru. Мы с удовольствием вас проконсультируем, ответим на все ваши вопросы и, разумеется, поможем с организацией такого камина. На этом, пожалуй, все. Меня зовут Игорь Петрушихин.
И до новых встреч!